А в этом... Блин, куда ж ты, сука, едешь-то, блядь? Ведомство направило ходатайство о пересмотре принятого постановления. Накануне коллегия из 5 судей изучила обращение об обжаловании. Сегодня она огласила... Ёб твою мать. Охуеть. Ебаный ты в рот, блядь! Так что ли, блядь? Пидорас. Ох, блядь. Ебать. Тихо, тихо, тихо. Ёб твою мать. Ой, блядь. Ёб твою мать. Где вы? Здравствуйте. Да. Час 10 проезжала с Южной до Чертановской. Чертановская стоит светофор. Сейчас повернула на Балаклавский в сторону Профсоюзной. Твою! Ё-моё! Блядь! Хуя себе. Блядь. Хуя себе. Ебать!
О, блядь, братан, я таких вещей еще не видел, ебать. Ох ты! Конкретный, великолепно играет на пятачке, великолепно стоит на ногах. То есть, на мой Бог ты мой.